Картина вот такая. Раз, два. Так. Что-то как будто тяжело. Вот так вот. Вот это да. Это что такое вообще? Это как вообще сюда попало? Положи ее, наверное. Все, завязалось. Что такое вообще? Ну, все. Вот это нормальная мотня. Осторожно, не у крестика летит. А живец упал, да? Живец что-то упало, да? Вон сзади тебя. О, хорошо ты это. Стремялся? Да. А, достал. Хотел ножик достать. Бароны на месте. Так-то вымотала до петельки. Вымотала до петельки. Чисто сработано. Живец убит. Живец убит. Ух ты, как раз хороший был и упал.
подлещики. Подлещики есть. Ну до второй косы еще нормально ехать, да? До второй, да. Ты уже там. До третьей. Нам на второй уже там. Спахали. Что тут, да? Ветра нету. Пока не хвастался, да? Да? Даже не вымотал. Это реально. Убит. Убит. Еще флаг горит. Давай посмотрим. Так-то вымотало. До этого. До техники. Что-то вроде есть. Ага, хрен дал. Или соскочила. Соскочила, наверное. Эх.
как ты бьешься. А что так кровь-то столько? Так, давай-ка это, наверное. Какая? Попала? Все. Успокойся. Ну что, надо. Ух ты. Зацепился. Вот так. Так, у меня тут. Это у меня тут через жабры система. Живцов море, Море, да? щука не клюет. Такого у нас еще не было. Чтобы живцов в изобилии. Сколько, блядь, человек ловило, блядь. Старались на благо общества. Благо общества, да? Благо общества, говоришь. О, переходом пугать, да? Чтобы рыба клевала. Вчера все таяло, сегодня минус 15. Сейчас подъехали на первый участок, первая коса. Ну, загаров нету. Жерлицы нормально, не замерзли под снегом. Сейчас проверяем, живцов меняем, некоторые сдохли. Это уже второй поворот, но поклевок пока нету. Солнце поднимается, теплее становится. Вчера плавали, сегодня вроде как замерзло. Лед толстый держит. Руки, чтобы не тряслись вот так. Сугроб. Не вымотал. А? Сейчас проверим.
намотал. Понял. Живчика. Опа. Живчика, как она плюнула. Снимай это. Она же это. Снять все. Операция. Так. Отрезали крючок. Нормально, ты крючок. Минус крючок. Что, надо крючок искать. Так. Взял с собой крючок? Да, там в сумке. Есть, это там остались. Либо налим садись. Просто не чувствуется ничего. Живец сам, что ли? А? Сам живец, что ли? А, нет. Живец. Били немножко. Покусанный. Порванный даже. Все жерлицы проверили, живцов поменяли. 2 щуки есть. Сейчас время 8 утра. Оставим еще до обеда. А в обед уже будем собирать. Сработки. Огоньки на обратном пути. Говорю, огоньки горят на обратном пути. Щука просыпается. Выходит на завтрак.
Что-то не вымотал. Живой? А нет, не вымотан. Живой. Получил большой. Мелкий какой-то хулиган. Загар. Не шевелится. Но, по-моему, вымотало до стопора. Нет, мотало что. Нет, мотало. Есть, да? Да, есть немножко. Отлично. Отлично, что есть. Ух ты как. Ух ты как. Ух ты, ух ты, ух ты. Ух ты. А! Какая красота. Все принялся. Инструмент нет. Готово. Живчик тоже готов. Где у нас тут? О, смотри, смотри. Крутит, крутит. Крутит, крутит. Таким стиральным залезет. Самый подъехали в момент, когда она жевала. О, цепила. Блин. Вот так вот. Не заглотила. Все, жерлицы собираем. 2 участка уже собрали. Сейчас это последний, первый. Шесть жерлиц тут. А так, в общем, где-то закинули, наверное, 26.
было закинуто. Итог 5 щук. Щучек. Теперь это все дотащить, да? Дотащим. Столб лежат. Что, вроде он как раз здесь. Как будто он без столба все вещи. Трогай. Ехали? Ехали!